воедино слились в ней трое. Леди, шлюха и дура, вся моя жизнь не стоит ее маникюра. Она щадит нейроны, не пьет, а нюхает пудру. Пальцем ее не трону, но возьму тебя штурмом. Хоть я пилот, а ты штурман. Крепче держи мой штурвал. Пускай воспитан я дурно и мало что видел, кроме дерьма, но свой кусок я урвал и выпью сок твой до дна. А капли на дорогих простынях твои слезы, ведь тоже ты выпьешь сок мой до дна. Чувствую, ты напряглась, но я настроен серьезно, ведь времени мало у нас. Ответ на вопрос мой: ты готова ебаться с отбросом? Просто ебаться с отбросом, без слов и лишних эмоций. Учти, это не просто. Из густо накрашенных глаз скупо капают слезы, я точно узнаю сейчас твой ответ на вопрос мой. Да, ты хочешь ебаться с отбросом, да, ты будешь ебаться с отбросом. Скупо капают девичьи слезы на белоснежном